Всем привет! Сегодня на моем столе термопринтер Phomemo, модель M200 в розовом корпусе. История простая. Принтер уронили со стола, после чего он стал печатать изображение только наполовину. Позже появилась вторая неисправность. Устройство перестало печатать совсем и показывало сообщение об ошибке на китайском языке. Покажу, как решить обе проблемы. Начнем с ошибки. По смыслу она означает, что в принтере нет бумаги, хотя бумага установлена. Значит, проверяем датчик наличия бумаги. Для разборки откручиваем 6 винтов снизу. Обязательно отключаем аккумулятор, после чего снимаем нижнюю крышку. При осмотре видно, что датчик бумаги выскочил из посадочного места. Чтобы вернуть его на место, приподнимаем основную плату. Откручиваем еще 3 винта и отсоединяем мешающие шлейфы. Затем откручиваем 2 винта пластикового кронштейна узла печати и ставим датчик в штатное положение. Собираем принтер. Устанавливаю драйвер на ноутбук, подключаюсь и печатаю тестовую наклейку. Ошибка по бумаге исчезла.
Теперь осталось решить проблему печати наполовину бумаги. Снова разбираем принтер и снимаем узел печати. В подобных случаях сначала проверяю, не отошли ли шлейфы термоголовки, а затем саму термоголовку. При падении на нагревательной линейке может появиться трещина, и часть дорожек перестает греть. Из-за этого половина изображения не проявляется. Для замены снимаем боковую крышку, аккуратно разбираем привод, убираем все шестерни, откручиваем винт крепления двигателя. С обратной стороны откручиваем датчик закрытия крышки и отводим его в сторону. Затем вынимаем термоголовку. Вытаскиваем боковой металлический фиксатор и аккуратно извлекаем элемент из корпуса, не повреждая шлейф. У меня была донорская термоголовка, поэтому я сразу заменил ее на исправную. Собираем все в обратном порядке и проверяем печать.